горном селении Азербайджана Атикябанде никто не удивится, узнав, что человек прожил 100 лет. Люди здесь живут долго. Глубоким почтением и постоянным вниманием окружен человек, которому исполнилось 143 года. Меджид Агаев – один из старейших жителей нашей планеты. Врачи считают, что для такого возраста здоровье у него неплохое. Не жалуется на здоровье и жена Меджида Агаева, Кинанас. Ей идет всего 99-й год. Младший сын Агаевых родился, когда главе семьи было 102 года. Вся жизнь дедушки Меджида – пример подлинного трудолюбия. Лишь в 136 лет ушел он на пенсию.